А ну, убрал свою рожу, дай на внука посмотреть! Алла, по-моему, у них что-то случилось. Да играют мальчишки. Нинка, вы же ушли. Я поговорила с Анжелой, она больше так не будет. Ой, я ничего не вижу. Шары, ботан, протри, увидишь. Где мы вообще находимся? О нет, это кладбище. Могила выкопана. Почему она выкопана? Я не знаю. Это бабы-люды. Туфля бабы-люды. Парик бабы-люды. Баба-люда.